Всем добрый день. Так, у нас в работе 124-й Мерседес, 104-й мотор 3.2. Так, была замена мотора. Мотор поставили от лупаря. Датчик распредвала не работает. Здесь датчик распредвала стоит старого образца, а на самом распредвале у него стоит широкая. Поэтому распредвал надо менять, ставить вот с таким вот ушком. То есть полностью замена распредвала. Из-за этого у него газ, когда даешь, на сбросе газа идут щелчки из мотора. Все думают, что это цепь, натяжитель или что-нибудь еще. Вот сейчас буду разбирать. Чтобы разобрать, надо в первую очередь снять клапанную крышку, снять радиатор, снять вентилятор. Ремень обводной можно не снимать. И снять вот эту вот лобовую крышку полностью. Сейчас разберу, я вам покажу. Так, ну вот, я разобрал уже все. Распредвал снятый. Так, в общем, смотрите, вот эту крышку, чтобы снять, вот эту вот крышку, надо обязательно вытащить вот этот шплинт. Он проходит вот здесь вот. Вот так вот он стоит. На крышке там есть болтик один. Вот этот вот. Он такой незаметненький, конечно. Стоит, он сейчас покажу где. Вот она крышка. Стоит он вот тут вот. Его выкручиваете, потом вытаскиваете болтиком на М6. Потому что вот здесь вот есть резьба внутри. Закручиваете и вытаскиваете этот шплинт. Все, теперь надо все отмыть, помыть, поставить распредвал. Ну и у нас еще такая проблема. Шкив коленвала. Вот он. У него провернуло демпфер. Вот тут вот. Видите? Он полностью весь отошел по всей окружности. Короче, он крутится. И потом сейчас начну собирать. И потом покажу, как выставить метки ГРМ и что будет происходить дальше. Все по ходу расскажу. Тут еще вот эта вот прокладочка П-образная, ее в любом случае всегда надо менять. Крышку сняли, П-образную прокладку поменяли. Ну, в общем, вот я уже собрал все практически. Поставил распредвал. Выставил зажигание. Так, смотрите, выставить зажигание, вот этот язычок, он должен стоять напротив датчика распредвала. Так, теперь по низу, датчик по коленвалу. Вот эта метка, вот этот вот язычок на 0Т. Ставим на 0Т, распредвалы. Ну, во-первых, кулачки должны стоять кверху. И с обратной стороны распредвала есть тут технические отверстия. Туда как раз сверлышко на 4 залазит идеально. Вот они должны упираться прямо в плоскость головки. На одном распредвале и на втором распредвале. Все. Это у нас зажигание. Выставлено зажигание. Все. Вот так мы полностью собираем. И перед установкой клапанной крышки только в тот момент вытаскиваем сверлышки. Все, сейчас я соберу все. Ну вот, все собрано. Мотор работает. Первый запуск.
Еще один нюанс. Когда ставите натяжитель, в любом случае его перезаряжайте. Ну все. Всем до скорых встреч. Подписывайтесь.